Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. Хочу предложить вам отрывок из аудио от неравнодушного человека из Якутска. Публикуем его с согласия автора. Друзья единомышленники, вот узнала я уже сутки, наверное, что та собачка, которую я бежала, кричала и спасала из вольера, похожая на лабрадора, была отправлена в Москву. Нога у нее была съедена. Она умерла. Она умерла, потому что все внутренности были покусаны. Потому что, когда я прибежала, запыханная к Кате, она спокойненько так встала и, сказав: ну что, снимай, выложишь везде, ты же это любишь делать, спокойно пошла к ветеринарам. Оттуда спокойно, ища поводок, пошел, одеваясь рабочий, потом спокойно пошел туда дальше. Все это время шла драка, вы понимаете? Ну вот, нет этой собачки. И у меня сейчас идет отторжение полностью деятельности, которую на территории ППЖ осуществляет директор. Вы понимаете, так много у меня накопилось, и вот сейчас все дело в том, что вот, например, 31 августа я пришла к ней узнать, почему ППЖ по документам стал приютом. Ответ Кати: пожимание плечами, и я сама случайно недавно об этом узнала. Вы понимаете, да? Железные клетки. Почему они без будок? Почему? Ведь Катя, если читает документы, то здесь ведь написано, что обязательно, да, тем более в районах Крайнего Севера, эти будки просто обязательно должны быть. И вот по своду правил приюта для животных номер 908 от 30 декабря 2020 года, да, здесь на страницах 17, 18, 19, 20 и 21 мы читаем про утепленные будки. А почему их нет? Ну почему? Ну скажите, ну почему вот эти, будем так говорить, косяки должны сейчас испытывать на себе самые важные персонажи пункта передержки животных теплого слова приюта? Почему они сейчас должны быть в дико продуваемых железных клетках? Почему? Потому что вовремя кто-то не пошевелился или в чем дело? Почему заказанные в сентябре будки в количестве 150 штук, может быть, я уже в это не верю, приедут 30 ноября? Где эти ответы на эти вопросы? Вы понимаете, в чем дело? И получается, что вот эти все постановления правительства номер 419 от 27 декабря 2019 года, изменения 26 мая 2022 года в этом постановлении мной прочитаны. А кем еще прочитаны? Почему не борется никто, тот, кто должен бороться за своих? Может быть, потому что просто не любит своих подопечных? Как это так, а? Как это так? Директор, обесценивающий любые инициативы, сама никогда по утрам не делающая обход вместе с ветеринаром по всей территории, чтобы хотя бы посмотреть, кого загрызли, а кого еще не догрызли, можно спасти. Это что? Друзья, если мы замолчим, то повторится март 2020 года. Массовое убийство и сотни убитых. YouTube удаляет комментарии со ссылками, и они не проходят. Поэтому кидайте ссылки мне на WhatsApp, а мы уже поставим в описании под роликом. Я говорю о ссылках для подачи заявлений, жалоб в разные инстанции. Нельзя молчать. В эти сумасшедшие дни на прошлой неделе мы вытаскивали самых несчастных, самых забитых собак, мимо которых пройти было просто невозможно. И было совсем не до съемок, друзья. Нет у нас видео, потому что мы очень торопились спасти как можно больше. Именно найти их. Спешу обрадовать тех, кто переживал за лапку. За ту лапку, что тянулась и подгребала лапкой сена, помните? С трудом, но мы нашли ее. Или вот этот черный бедолага. Его уже рвали, когда приехали забирать. Вон того черного искусали, у него задница вся в крови. Между прочим, вот этот кусал. Вон, черный побежал в будку.
Вот мальчик. Черненький. Ну-ка покажи. Чё маленький такой, хороший. Морда какая. Да, да. Морда седая. Да. Попу твою кусали, да? Гадость, скажи. Вот какая красивая собака. Да. Не переживай. Все хорошо. Сейчас домой поедешь. Зад уже был в крови, но повезло же мальчишке. Посмотрите в их глаза, как о многом они говорят. И вот таких у нас набралось 13 собак. Буквально за несколько дней. Положение катастрофическое. Передержки забиты спасенышами. Их надо оплачивать и не задерживать. Сначала в Якутске, а потом в Москве. Друзья, нам нужны фин-кураторы на постоянной основе. На 13 новеньких спасенышей из ада. Кто готов? Присоединяйтесь, откликайтесь, пишите, пожалуйста. Без вас мы их не вытянем. И самолеты. Намечается вылет, намечается пассажир. Я прошу, я кричу, помогите вывести собак из-за ада. Первое – это фин-кураторы. И второе – нам нужна помощь на вылет, на перелет в Москву. Пожалуйста, друзья. Идет по дороге. Еле-еле. Собака околевшая вообще шла по дороге навстречу всем машинам. Еле-еле, бедная. Вообще околела. Вообще околела. Вы посмотрите, это что такое-то, а? Она даже голову держать не может. Она даже голову держать не может. Я ее в машину запустила. Она запрыгнула. Ну, не запрыгнула, конечно, это я ее сама. Но она, по крайней мере, согласилась со мной ехать. Тамара, Лариса, что делать-то с этой замерзшей собакой? Вот голову не держит даже. Она даже не реагирует. Вот. Положила ее сзади машины. Лежит. Собака, собака. Посмотри на меня. На. Не смотрит. Пытается согреться в машине.
Пытается согреться. Это мудрая собака, видать. У тебя слезы бегут, да? Голову подними-ка. Слезы ледяные. Вся замороженная. Вот ты сейчас отогреешься. По зубам не такая уж старая. Делайте со мной что хотите, скажи, лишь бы согрели, да, моя хорошая? Даже не знаю, мальчик это или девочка. Быстренько ее в машину. Чуть машины ее не сбили. Еле-еле шла по дороге. Бедная. Ее даже голову не держит. Вот у нее лапа. Вон отек, вот рана. Вот до сюда у него идет отек. И вот тут тоже, видишь, на двух местах ровно. Интересно, как будто его кто-то специально почекал. Собаки ж так не берутся. Ну все, дружочек, давай лечись. Друзья, вот еще один спасеныш. И тоже нужно оплачивать клинику в Якутске, лишь бы выжил. Много спасенных, большие расходы. Я прошу вашей помощи. Они хотят жить, мы хотим, чтобы они жили. Пожалуйста, отзывайтесь, помогайте им, помогайте этим несчастным бедолагам, никому не нужным.